Это случилось в годы, когда я служил в рядах Советской армии, и летом 1978 года мне посчастливилось оказаться в Политехническом музее, где проходил вечер фронтовых поэтов. И среди поэтов, действительно непосредственно участвовавших в боевых операциях, был поэт, которому в начале войны исполнилось только 9 лет. Это был Роберт Рождественский. Когда ему предоставили слово, он встал и, обращаясь к залу, сказал, что сейчас я работаю над поэмой «210 шагов». И в поэме этой есть глава, которую я так и назвал «Война». И поэт начал читать стихи. Было училище, форма на вырост, стрельбы с утра, строевая зазря, полугодичный ускоренный выпуск, и на петлице 2 кубаря. Шел эшелон по протяжной России, шел на войну сквозь мелькание берез. Мы разобьем их, мы их осилим, мы им докажем, гудел паровоз станции, как новгородское вече, мир, где клокочет людская беда. Шел эшелон, а навстречу все санитарные поезда. В глотку не лезла горячая каша, полночь была, как курок, взведена. Мы разобьем их, мы им докажем, мы их осилим, шептал лейтенант. В тамбуре, маясь на стрелках гремящих, весь продуваемый сквозняком, он по дороге взрослел, этот мальчик. Тонкая шея, уши торчком, только во сне, оккупировав полку в сатанелом табачном дыму, он забывал обо всем ненадолго и улыбался. И снилось ему что-то распахнутое и голубое, небо, а может, морская волна. Танки, и сразу истошное «К бою!». Так они встретились. Он и война. Воздух наполнился громом, гуденьем. Мир был изломан, был искажен. Это казалось ошибкой, видением, странным, чудовищным миражом. Только видение не проходило. Следом за танками у моста пыльные парни в серых мундирах шли и стреляли от живота, дыбились шпалы, насыпь качалась, кроме пожара не видно низги. Будто бы эта планета кончалась. Там, где сейчас наступали враги. Будто ее становилось все меньше, ежась от близких разрывов гранат, черный, растерянный, онемевший,
в жестком кювете лежал лейтенант. Мальчик лежал посредине России, всех ее пашин, дорог и осин. Что же ты, взводный, докажем о силе? Вот он, фашист, докажи и о силе. Вот он, фашист, оголдело и мощно воет его знаменитая сталь. Знаю, что это почти невозможно. Знаю, что страшно. И все-таки встань, встань, лейтенант. Слышишь, просят об этом, вновь возникая из небытия, дом твой, завьюженный солнечным светом, город, отечество, мама твоя просит высокая звездная россыпь, горы, излучина каждой реки. Маршал приказывает и просит: встань, лейтенант, постарайся, смоги. Просят деревни, пропахшие гарью, солнце, как колокол в небе, гудит. Просит из будущего Гагарин: ты не поднимешься, он не взлетит. Просят твои нерожденные дети, просит история. И тогда встал лейтенант и шагнул по планете, выкрикнув не по уставу: айда! Встал и пошел на врага, как вслепую. Сразу же сделалась влажной спина. Встал лейтенант и наткнулся на пулю, большую и твердую, как стена. Вздрогнул он, будто от зимнего ветра. Падал он медленно, как нараспел. Падал он долго, упал он мгновенно. Он даже выстрелить не успел. И для него наступила сплошная и бесконечная тишина. Чем этот бой завершился, не знаю. Знаю, чем кончилась эта война. Когда поэт завершил чтение, в зале воцарилась действительно сплошная тишина. Но это была особая тишина. Это была минута молчания.